Вітаю усіх, хто приєднався до ефіру телеканалу ІРТ. Ви дивитесь програму Полтава обирає з вами Ольга Юровська. І сьогодні до нас у студію завітав кандидат у народні депутати України, голова фонду «Полтавська родина» Андрій Матковський. Вітаю вас, пане Андрію. Добрий день. Розпочати хочу ось із чого. Андрій Вселович, зараз виводите активні зустрічі із мешканцями міста. Буваєте у різних районах, зустрічаєтесь з трудовими колективами. Вже є певний аналіз, мабуть, того, що ви почули скарг чи прохань. Скажіть, будь ласка, що сьогодні найбільше турбує полтавців? Я ніколи не боявся зустрічатися з людьми. Могу сказати так, що в принципі більша частина моєї програми вже була сформована ще на початку виборів. Но все-таки я думаю, что каждый депутат, каждый человек, который хочет заниматься чем-то во власти, он должен всего опираться на желания и предложения людей. И вот поэтому сегодня большую часть времени, агитационного времени, я провожу непосредственно общаясь с людьми по микрорайонам, от дома к дому. И, честно говоря, я думал, что люди будут воспринимать немножко меня уже по-другому, не как мэра или как бывшего мэра, а будут воспринимать как кандидата депутата и думал, что вопросы будут касаться какие-то на уровне государства. И я очередной раз э, имел возможность доказать о том, что людей не волнуют, например, проблемы языка, людей не волнуют там какие-то политические вопросы, а людей волнуют очень простые бытовые проблемы. Когда не будет запахов подвалов, когда будет проводиться ремонт подъездов, когда отремонтируют крыши, когда отремонтируют тротуары, как навести порядок, чтобы люди, которые гуляют с собаками, не доставляли неудобства детям, которые играются на детской площадке. Нужно нарисовать зебру, нужно там установить светофор и так далее, и так далее. И поэтому, конечно же, я очередной раз подчеркнул для себя, что, в принципе, коммунальные жилищные проблемы — это самые главные проблемы для любого человека, который хочет заниматься чем-то заниматься в политике. И на основании этих встреч будет сформирована программа, программа депутата-мажоритарщика, потому что, конечно, депутаты, у меня есть там уже предложения по проектам, законопроектов там в целом по Украине. Но с другой стороны, человек, который впервые за 10 лет будет избираться непосредственно от нашего города, должен же, конечно, помогать местной власти своевременно реагировать на просьбы, пожелания или даже требования жителей. И поэтому я вижу свою будущую работу, это непосредственно открытие приемных народного депутата, как мажоритарщика в Октябрском и Ленинском райсполкомах, и взять все вопросы, вот, с которыми люди обращались на протяжении наших встреч, на контроль, для того, чтобы действительно власть имела возможность своевременно выполнять пожелания людей. Ну а вторую свою задачу вижу ⁇ помогать местной власти, находить на это деньги. И здесь, как депутат, я думаю, что можно оказать помощь для того, чтобы государство финансировало различные проекты, те же самые на ремонт дорог, на ремонт тротуаров, на капитальный ремонт наших домов, утепление домов, ремонт труб, канализации и так далее. И так далее. Поэтому э, я часто приходилось объяснять, что я же уже не мэр, есть другие органы власти. Вот, но говорит, ну, все равно нам это больше всего болит. Ну и, наверное, я заметил, что, наверное, вот за эти два года было очень мало встреч с людьми, поэтому вопросов очень и очень много накопилось. Зрозумело. Андрей Всеволодович, после выборов мэра 2010 года, что вы делали, чем занимались, работали, отдыхали? Кстати, очень много вопросов тоже было и у людей, когда мы встречались. Вот. Я жил обычной жизнью, как все нормальные люди, работал, занимался преподавательской деятельностью, Появилось свободное время, и я давно и обещал свое время еще своему отцу. Я защитил докторскую диссертацию в Киеве по специальности на экономическую тему и изучал, скажем так, устойчивость украинских банков к кризису. Это очень интересная тема. С другой стороны, я продолжал заниматься общественной работой в рамках фонда «Полтавска». Родына. Как пример могу сказать о том, что мы всегда на праздники, на Новый год, на Пасху посещали наши больницы, ходили в интернаты с подарками детям. Мы оказываем помощь художникам полтавским там, в организации проведения выставок, то есть занимаемся и такой работой. Ну и кто может быть забыл, то в прошлом году мы не были в стороне, когда местные органы власти хотели поднять тарифы на жилищно-коммунальные услуги, то мы подняли вокруг этого много шума. Наши юристы обратились с исками и заявлениями и правоохранительные органы, и антимонопольный комитет, и общими усилиями при поддержке общественных организаций, людей, подняли такой шум, что с Киева пришла команда Полтаву отменить эти тарифы, которые хотели. Добились, в принципе, что сегодня тарифы остались на прежнем уровне. Вы сгадали про деятельность фонда «Полтавская родина». Я знаю, что сейчас фонд «Полтавская родина» организовал конкурс детского малюнка. Расскажите немножко про него, возможно, не все полтавцы слышали про него, и, возможно, еще очень много маленьких полтавцев успеют взять в нем участие. Мы очень рады, что в последние годы становится больше детишек, первоклассников. То есть это говорит о том, что у Полтавы есть перспектива. И вот в этом году 2700 детишек сели за новые парты. Парты, кстати, куплены еще нами, предыдущей властью, сели за эти парты первоклашки и так совпало, что 1 сентября и начало избирательной кампании практически вот одновременно. И поэтому мы хотели дать людям определенную отдушину, чтобы наши дети, чтобы мамы, семьи обсуждали не политические проблемы, а, наверное, обсуждали новую жизнь своих детей, потому что это очередной шаг ребенка и серьезный шаг во взрослую жизнь, когда ребенок идет в первый класс. Волновались, наверное, и бабушки, и мамы, и сами дети. И вот именно Полтавская родина организовала конкурс, который бы дал возможность детям нарисовать при помощи, может быть, даже бабушек и мам, свои впечатления, первые впечатления от школы, от первого дня в этой школе. И вы знаете, сегодня уже очень много э, обращений к нам идет, сегодня очень много посылают своих рисуночков, потому что… Куда, куда требует посылать малюнки? Ну, я вам скажу, наверное, проще, чтобы не диктовать адреса. Телефон 62011 – это телефон э, полтавской родины. И сегодня мы тоже и разместили, кстати, на билбордах э, рекламы, и по школам раздавали такие специальные открыточки, в которых писали адреса. То есть смысл конкурса, что ребенок, сам или при помощи родителей, любым доступным способом, э, рисует свои впечатления о школе, об учителях, о своих друзьях и присылает нам до 17 сентября. И вот мы подведем итоги, и хочу сказать, что ни один ребенок не останется без подарочка, обязательно мы или красочную книжечку, или альбомчик подарим, ну, э, а лучшие э, такие рисунки будут выставлены на всеобщее обозрение на выставку в центральной части нашего города, І переможці отримають уже ценні подарки інтересне подарки ад фонду Полтавська родина. Розуміло, я нагадаю нашим глядачам телефон фонду полтавська родина 62011. Андрій нулі скажіть відверто, для чого ви йдете до Верховної Ради? Чи не варто у вас вже є досвід міського голови? Чи не варто почекати виборів знову ж таки міського голови? Ну, якщо чесно, от вже з виборів 2010-го пройшло два роки практично. Наверное, как и большинство полтовчан. Я тоже ждал современных европейских дорог европейского качества, которые с совестью будут ремонтироваться в нашем городе. Я ожидал строительства молокозавода, я ожидал современной техники, снегоуборочной и прочих, и прочих вещей, которые обещали на выборах. Не дождался. И Проще сегодня критиковать. Проще говорить о том, что что-то не выполнено, и потом там пройдет еще время, там два с половиной или три года до следующих выборов, и этим заниматься. Но я не хотел бы ждать, и мне, честно говоря, сердце обливается кровью, вот, когда я встречался с людьми, ну и раньше общаясь с людьми о том, что вот узнаю о том, что э, те маршруты, которые в свое время мы запускали, место бы заколоть, э, микрорайоны города, в отдаленные районы города, которые поэтапно отменяются, нет возможности у людей льготных категорий ездить на этих автобусах, нет возможности у нашей молодежи ездить там, после 9 часов вечера, а порой даже на работу нет возможности добраться, потому что нет этих автобусов. Не ремонтируются дороги, не ремонтируются тротуары. Поэтому я выбор сделал баллотироваться в депутаты от именно Полтавы как мажоритарщик, не для того, чтобы критиковать. Сегодня я готов засучить рукава и помогать местной власти. Ну, у них неплохо получается, и спасибо им за это, то, что они помогают пенсионерам, льготным категориям населения, которым действительно вот эта, пусть небольшая материальная помощь, даже в виде продуктового набора, ну, действительно она им помогает легче жить и облегчает жизнь, скажем так. Но у них не очень сегодня, мягко говоря, получается заниматься проблемами города, заниматься жилищно-коммунальной сферой, ремонтом дорог. Понимаю, что на это недостаточно местного бюджета. Сам был мером, мэром и э, прекрасно это видел. Поэтому я как депутат готов в Киеве представлять интересы нашего города, готов отбросить все какие-то личные обиды и э, амбиции и объединить усилия с местной властью для того, чтобы заниматься проблемами города и отстаивать интересы нашего города в Верховном Совете Украины. Я бажаю вам успіхів у ваших починаннях. Дякую, що прийшли до нас у студію і так щиро з нами розмовляли. Нагадаю, полтавцям, що ви дивилися програму Полтава обирає. У нас у гостях був кандидат у народні депутати України Андрій Матковський. Зустрінемось на цьому ж каналі. Всього доброго, до свидання.